После этого видео ты будешь по-другому относиться к своей стиральной машине. Вас шокирует то, что мы сейчас вам покажем. Ассистент, приблизь, пожалуйста, поближе. Вот так вот ржавеют машинки. Вот. Это в данном случае стиральная машина Whirlpool. Эта дыра у нас образовалась из-за того, что... Засунь туда что-нибудь. Сквозная. Из-за того, что тек порошкоприемник. Вот. Как это обнаружить? Когда машинка забирает воду, у вас на полу образуется лужа. Именно в начале цикла. Вот, это значит, что течет ваш порошкоприемник. Обязательно не игнорируйте это. Если у вас случились первые симптомы протечки, мы это делаем качественно, в срок и даем гарантию. Мастерская номер 1, контакты в шапке профиля. Будь внимателен.